Всем привет, ребята, и сегодня я буду ходить по серверам и дарить питомцев бомжикам, которые сидят, бомжуют, просят питомцев в надежде, что им кто-нибудь даст питомца. Мне всегда таких людей жалко, и очень часто я даю им различных питомцев. И сегодня у меня я немного поднакопила вот таких вот обычных коммоновских питомцев, и их я раздам некоторым людям. Вот, ну, перед началом этого видео, пожалуйста, поставь лайк и подпишись на мой канал. Хоть у меня их питомцев и у самой не так уж и много, но мне хочется сделать людям приятно и дарить им питомцев. И, к сожалению, райд я не могу подарить. Давайте поищем на сервере различных помников, пока вроде я не вижу. Здесь я пока никого не нашла. Вот девочка стоит, она трейдит воду. И давайте напишем: покажи пэтов, покажи питомцев своих. Так, у нее есть бобер. И все. Да, это все. Так, ну давайте я ей подарю какого-нибудь питомца. Раз у нее так мало питомцев, я ей кого-нибудь подарю сейчас. Хоть она и не сидит, не бомжует. Ну, я даже не знаю, кого ей подарить. Давайте я ей подарю, ну, вот эту вот мышку, птичку. Убери, напишу. Я тебе подарю. Она не написала спасибо. Ну, давайте посмотрим. Ну, пока она ничего не пишет. О, спасибо! Пишет. Не за что. Не за что. Отправляем смайлик. Ставим смайлик и отправляемся на другой сервер, потому что здесь я пока бомжиков не видела. Ребята, я сейчас ходила по серверам и встретила здесь вот этого вот бомжика. У него написано «Плиз пэта одного». Давайте ему кинем пэт и попросим: покажи своих пэтов. Пишу ему: покажи своих питомцев. Понятно. Оказалось, это совсем не бомжик, поэтому не будем ему дарить питомца. Ребята, это, конечно, не по теме, но посмотрите, какой у меня сейчас удачный трейд происходит, как по-моему. Мне дают райд легендарного быка и еще много-много обычных питомцев. По-моему, это очень классный трейд, поэтому хоть у меня и райделька одна, я все-таки соглашусь. Вот так вот. У меня теперь еще стало больше питомцев. Посмотрите, у меня теперь их много-много-много. Вот, и, возможно, я подарю Шибаину или Ред Панду, потому что у меня их двое. Пока я бомжиков еще не нашла. Вот стоит в обычном скине. Давайте продолжим ему трейд. Что-то, когда мне нужны бомжики, они не находятся. Ребят, я сейчас увидела то, что тут один мальчик писал: дайте мне, пожалуйста. Я пишу: что тебе
дать. Может быть, он или она, ну, возможно, скорее всего, это она. Хорошо, я подарю Пэта. Хорошо, я подарю Пэта. Так, и давайте подарим питомца этой девчонке. Она, конечно, не бомжует, вот, но она не бомжует, но у нее, скорее всего, она просит питомцев. Она вот прыгает. Сразу напишу. Держи. Дарим девчонке питомца. И вот так вот. Я подарю. Дарим еще одному бомжику питомцев. СП. Вот так вот радуем людей. Конечно, я не женяша, чтобы дарить каких-то супер крутых питомцев. Но обычных питомцев я, конечно же, могу себе позволить подарить. Держи. Тебе подарочек. Вот так вот. И на этом наше видео подходит к концу. Мне предложили трейд. Он радуется, посмотрите. Зачем мне трейд предложили? Макака. Ну зачем мне макака? Что я тебе могу дать даже макаку? Вот этого. Она вроде соглашается. Ну как бы макака, она была в 2019, по-моему, году. А вот туканчика можно получить и сейчас. Поэтому это довольно выгодный трейд, хоть она и редко. Мой ультрарарный. Ну, у меня их 2, поэтому мне не жалко. Кому бы еще мне подарить питомца? Сейчас найдем последнего бомжика и подарим ему питомца. Мне мальчик сейчас написал, это была проверка. Подождите, мне кидают трейд, опять это Боня? В смысле? Напишу. В смысле? У меня не он пэт. Написал. И что? Ребят, если... Класс. Он мне кидает трейд. Это он? Он просто показал. Я думала, он мне подарит. Ой, откуда у меня пума? У меня же была пума. Короче, ребят, давайте закончим на этом видео. И, в общем,
Всем пока и увидимся в следующих видосиках.